Послушай тишину. Она расскажет, что среди дня услышать не дано. На сердце волн спокойной гладью ляжет то чувство, что в душе пробуждено. Бесшумно льются восковые слезы под треск зажженной с вечера свечи. Послушай, как в саду шумят березы, листву их ветер теребит в ночи. И ранним утром, пробудясь зарею, пока не слышно городских шумов и солнце не поднялось над землею, пред Господом склониться будь готов. Молись в тиши и слушай голос Божий и тихие отцовские шаги. Общение с Творцом всего дороже, минутой каждой тихой дорожи. Когда умчится шумный день к закату, спеши услышать Божью тишину, как бегуны, чтоб получить награду. Не будь у жизни суетной в плену.